Сейчас на море идем. Да? Да. Пойдем на море. Я чуточку подгорела, что-то я подгорела. Ну, бывает. А я вон. Одет Я сейчас пойду. у нас в самой модной панамке. Да, вот так. Красота. Прикольно. Сейчас покажу кое-что. Я полотенце взяла. Не знаю, видно или нет, но там море. Все закрыли, идем. Подпорку и нагорку. Вот надо, чтобы только стены такие выкладывать. Мастерство. Да еще и рисовать. Тоже Да, умею. ну, их надо все, видишь? Как они вот на раствор, на что-нибудь. На растворе, плиточный клей. Непонятно, вот это не похоже, серый, как плиточный клей. Потому что пленкой мешать. Именно между животом. Не ходить, что ли, и рваться. Ничего. Ой, смотрите. Кот. Какой-то котик. Миленький. Ой, ты котенок. Еще вот стекает вот это вот все тут. Вот сигарет на куртке. Все идет в море. Не очень приятно. Ну ладно. Вот оно, море. Ура. Сейчас купаться будем. О, вон они наши сидят.